Наша рубрика Щоденник вагітності створена саме для вас, любі майбутні матусі. Минулого тижня ми говорили з вами про всі зміни жіночого організму, що відбуваються на 10-му тижні вагітності. Сьогодні ж темою нашого щоденника є 11-й тиждень незабутнього дива. Про всі відчуття та перетворення у цей період вагітності нам сьогодні буде розповідати досвідчений лікар акушер гінеколог Валерія Деревенко. я вас, пане Лария. Добрый день, Кристина. Расскажите нам, будь ласка, что вевается с женским организмом на 11-м неделе вагидности. Да, поздравляю всех девочек, у которых уже 11-я неделька беременности. И я надеюсь, они уже привыкли к этому состоянию, хотя они еще не чувствуют шевелений, но присутствие человека в своем организме, конечно, они уже ощущают. По-прежнему сохраняются еще легкие недомогания, усталость, утомляемость, возможно, утренние рвоты, тошноты, а также повышенные мочи и Но я надеюсь, все эти маленькие неприятности ни в коем случае не испортят того праздничного настроения, с которым мамочки вынашивают своих деток. А что же происходит с маленьким детячим майбутним организмом на 11-м его жизни? Да, на 11 недельке беременности малыш выглядит очень причудливо. Голова составляет половину длины тела ребенка. Да. И, да, выглядит достаточно ребенок диспропорционально, и эта диспропорция сохранится вплоть до родов. Действительно, голова самая большая часть тела, но об этом праздничном событии родов еще очень рано нам говорить, а мы все-таки с вами на 11-й недельке беременности. И длина тела в последующие три недельки будет интенсивно увеличиваться. Конечности, особенно ножки, достаточно короткие по сравнению с телом. Глазки расставлены достаточно широко, ушки расположены низко. А печень у ребенка на 11 неделе беременности очень интересно составляет 10% от общей массы тела. Это достаточно большой процент. То есть каждая часть тела окремо начинает развиваться, да, так? да, да. А потом уже начинаешь… Лун, Сначала немножечко не гармонично, uh -huh. но в общем-то потом все станет очень красиво и правильно. Также на 11 недельке беременности начинают работать почки и начинает выделяться моча, то есть ребенок начинает писать. Первый такой вот серьезный навык приобретает. Так. И эта моча пополняет объем околоплодной жидкости. Да. Что делать? Да, Або а ничего? Эти э, отработанные продукты через плаценту обратно попадают в кровяное русло и выводит их уже мамочка. Mm. Да. То есть и... все гармонично... Да, да природа все придумана так, что мама и ребенок они очень э, слаженно работают, помогая друг другу. На 11 недельке беременности ребенок имеет длину 5 сантиметров и вес 8 грамм. Вот, такие, вот такие достижения, да? есть кажется, что на 12 тыжне вагитности калории швидше спаливаются ниже раньше до вагитности. Ось, чему так выходит и чи правда це? Ну, поскольку ребенок продолжает интенсивно расти, развиваться все его органы и системы, конечно, на все это нужна энергия. Энергию ребенок получает от мамы. Мама получает энергию из питательных веществ с теми продуктами, которые она употребляет. Естественно, да, энергетические затраты возрастают то есть это то, то, не только на 11-м тижне, так, а протягом всей да, беременности? Да, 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 в, в всей беременности, естественно. До нас в лист от из Мариуполя. Она пишет, у меня беременность чуть больше 10 недель и практически с самого начала полностью отсутствует половое влечение. Мой молодой человек тяжело это переносит, хотя я объясняю и прошу потерпеть. Изменится ли эта ситуация? Правда ли, что такое может происходить в первом триместре, а потом, наоборот, сексуальное влечение у женщины повышается? Пане Валерий, ему на ваш комментарий. Да, это очень серьезная проблема во время беременности взаимоотношения в семье. Сейчас я хочу больше обратиться к будущим папам. Раз такая проблема возникает в семье, скорее всего, вы на ней очень много заостряете внимание, тем самым заставляя свою любимую женщину чувствовать некое чувство неполноценности, чувство вины, хотя никакой вины в этом нет. Действительно, такова природа, такова, таково состояние беременности, что игра гормонов, плюс развитие ребенка, утренние тошноты. Просто папочки пусть только вот задумаются, сколько нагрузки на организм женщины приходится во время беременности. Утром вам тошнит, у вас недомогание, у вас слабость, у вас постоянное Доживашка, чувство да, утомления, плюс склонность к запорам и сжоги много проблем с организмом женщины происходит. Плюс половые гормоны немножечко засыпают, и действительно либидо, половое влечение немножечко отходит на второй план. Поэтому очень прошу будущих пап Отнестись с большим пониманием, с заботой, проявить колоссальное терпение и не настаивать на таковой половой активной жизни, угу. какая была у вас до беременности. Отлично. Еще хочется сказать, что не столь важен сам половой акт во время беременности, угу. сколько ваша любовь будет проявляться в поцелуях, в нежных прикосновениях, в поглаживаниях, в легком массаже. Хочется отметить, что кожа ⁇ это самый большой орган в нашем организме, составляющий 1,7 метра квадратных, вот только задумайтесь, так. второй по значимости после головного мозга. Поэтому воздействие на кожу, поцелуи, поглаживание, еще раз повторю, легкий массаж любящего человека, прикосновение. Конечно, они доставляют массу удовольствия. Скажите, будь ласка, а че есть места в акту полового на ранних строках фаитности, например, у первом триместре? чи не нашкодить Це плодові? Вы знаете, при идеально протекающей беременности, а такое явление очень редкое, конечно, имеет место половая жизнь. мы сейчас говорили, да, что угу. это не только может быть половой акт, а просто могут быть какие-то вот такие ласки. Существует несколько вариантов, и здесь нет. Вот еще хотелось бы немножечко продолжить ответ на предыдущий вопрос, они у нас как бы перекликаются, что действительно у многих женщин половое влечение в первом триместре снижается, во втором триместре оно может несколько активизироваться, в третьем триместре оно опять несколько снижается. Поэтому вот такие постоянно гормональные перепады э, наблюдаются в течение всей беременности еще раз повторяю если женщина чувствует себя нормально если у нее есть желание а не просто она хочет угодить мужу mm -hmm. и начинает терпеть или уговаривать себя конечно это может повредить вот но существует э, вторая сторона медали здесь не только иногда будущие мамочки боятся половой жизни а иногда бывает так что mm -hmm. да, mm -hmm. будущие папы кто-то наоборот настаивает, вот мы mm -hmm. слышали да, это в предыдущем вопросе, а кто-то наоборот боится будущих мамочек, боится повредить. Так. В этом случае тоже хочется обратиться к будущим папочкам. Пожалуйста, не бойтесь, не волнуйтесь. Природа достаточно хорошо защищает ваших деток, поэтому повредить вы им не можете. Детки mm -hmm. находятся в околоплодных водах, вы их не травмируете. Mm -hmm. Но хочется сказать о том, что если мамочка испытывает удовольствие, испытывает оргазм mm -hmm. или просто удовольствие от... Общения с вами, да, то ребенок испытывает такое же удовольствие. Исследователями замечено, что у ребенка повышается сердцебиение, что у него начинаются более активные движения, что он начинает моргать глазками. Вот, то есть он тоже испытывает чувство удовольствия. Дякую, пани Валерия, за ваши ответы, за ваши комментарии и А Да, наши лечащиеся, они узнали это интересного, а не матуси теперь знают, как упориться с такими проблемами. Дякую вам. Очень надеюсь, что мы были полезны с вами, Кристина. Спасибо. Шановні глядачі, якщо у вас є запитання, пишіть їх на електронну адресу paskristina.ua.gmail.com І ми разом з досвідченим лікаром-акушер-гінекологом Валерією Деревенко обов'язково знайдемо відповіді. А, на жаль, це була остання сторінка нашого сімейного тележурналу Світ родини. На сьогодні, все настав час прощатися. Але ненадовго, вже через тиждень, у той самий час я чекаю на вас на 27-му каналі. Поговоримо про екстремальні дитячі види спорту, про те, що робити, якщо хлопчик грається в дівчачі ігри та навпаки, і про ще багато цікавого. З вами була я, Христина Пасічник. До нової зустрічі! Нехай щастить!